Доброго ранку, Україна, вітаю усіх заощадливих із міжнародним днем економії. Звісно, його відсвяткуєш не так, як новий рік з розмахом, а майже за порожнім столом. Так і не кинешся купувати все, що продають зі знижками. Це були б нерозумні витрати. Сьогодні ми будемо вчитися економії у професійного шопера і стиліста Дмитра Мосейкіна. Діма, доброго ранку. Доброго ранку! Отже, звісно, існує таке твердження, що якщо знижки і зараз їх восени багато, то ти зумієш одягнутися. Хоча існує інше твердження людина, яка ганяється зажни. Это прямый шлях до бедности. Что из этого можете сказать? Можете сказать Ну, я бы сказал, что в этом есть какая-то доля правды, потому что я считаю, что а, если у вас недостаточно денег, чтобы одеться, да, то нужно их просто учиться зарабатывать больше. Но это мое главное правило, да. И я мы что ситуация... На упаковке, Но, наоборот, и учитесь зарабатывать больше? Ну, я никогда не экономлю. Я всегда mm -hmm. просто стараюсь заработать больше. Ну, потому что вы обрадуетесь иногда... в свете вещей, напевно, потому что вы видите красивые вещи, поэтому это диктует ваши потребности, <laughs> их увеличение и возрастание. Ну, я не могу так сказать. Это просто моя жизненная кредо. Все мои родители, все мои, да, мои родители mm -hmm. просто всегда мне говорили, вот, нужно экономить, нужно откладывать на черный день. Я никогда не принимал эту теорию. И я все-таки считаю, что есть способы... Заробити більше, ну uh -huh. то есть, да, це більше времени ти тратиш в процесі роботи, але тим не менше ти фінансово захищен, де да? зрозуміло. И ты Цю думку зрозуміла, Тіма хоче перепитати І... все таки про знижки, які роблять в Україні І зараз ночі, знижу у різноманітних величезних торговельних центрах. Як ставиться професійна людина до того, що робиться в Україні? Дійсно, за копійки можна одягнутися? Uh, да. Да, можно. То есть еще до того момента, когда я начал работать в этой сфере, мой очень хороший друг стилист когда-то мне сказал хорошую вещь, что для того, чтобы выглядеть красиво, не нужно тратить на это много денег. Потому что, ну, одежда, она все равно не украсит твою личность. Если ты не личность, то ни о какой одежде не может идти речь, ты можешь одеть просто какую-то... Невероятно некрасивую тряпку, mm -hmm. да, грубо говоря. Но тем не менее, если ты личность, ну, на, на это просто люди не обращают внимания. Просто я всегда... Смотрю в глаза чоловіку. Тобто, в першу чергу слід бути особистістю. У нас дивля... дивляться Безусловно. різна абсолютно аудиторія. Давай поговоримо зараз, дамо якісь рекомендації на осінь. Людина, яка це середня зарплатня по Україні, 3 тисячі гривень. І людина керівник, таких теж серед нашої аудиторії багато. Отже, на 3 тисячі гривень. Якщо ми будемо говорити про комплект одягу, скажімо, верхній одяг, джемпер, штани, за скільки можна одягнутися? За скільки реально і красиво, щоб виглядати? За скільки реально? А в принципе, снова, ты профессионал, ты можешь называть и шаленые цифры, и абсолютно тебе дается это право. Ну, все же очень индивидуально, потому что существуют разные категории магазинов, которые предлагают одежду как от каких-то там минимумов до угу. максимальных максим... каких-то сумм, да, с большими нулями. То есть, в принципе, если мы возьмем что-то там, если будем брать и масс-маркет, да? звичайно да, торговый масс центр, на сколько можно вытянуться? Ну то есть, если говорить конкретно о цифрах, то средняя стоимость свитера теплого, да, какого-то там угу. осеннего, зимнего, но ну, это приблизительно 500 гривен. Так. Брюки, ну также где-то 500. Ну угу. то есть, может быть, там где-то 400. Обувь. Но в зуте в не экономить, потому что может выйти боком, и будут потом хворобы стопы или чего-то на чому ну, вы не знаете... экономить? Да, безусловно, дорогая обувь от Прада, она, конечно же, лучше. Uh -huh. Но это не факт. Потому uh -huh. что я ношу эту обувь, и у меня с ней также возникают проблемы. То есть то, что дорого стоит, и то, что имеет очень большое и громкое имя, не всегда... Дима, удобно. вы сейчас абсолютно развенчиваете мифы, потому что у нас все люди в Украине у нас есть такой парадокс, что люди, даже не имея даже денег, прахнуте дорого, або купить какие-то дубликаты марки. Ну, вы понимаете просто, а когда вы покупаете а, марки громкие и известные, вы покупаете эмоции, вы не покупаете mm -hmm. хорошую вещь, вы покупаете исключительно эмоцию, которая, которая вам дает вот это ощущение. Прочитал, причетность для всей идеологии. Да, ну это действительно это хорошо. Это mm -hmm. хорошо, потому что ну, ты чувствуешь себя каким-то значимым человеком, mm -hmm. но когда ты, наверное, делаешь это регулярно, и у тебя есть возможность покупать всегда дорогие вещи, одеваться в самых лучших магазинах, mm -hmm. я надеюсь, что у большинства mm -hmm. людей это ощущение пропадает, и они все-таки задумываются о каких-то более... глибоких вещах. як наші знижки відрізняються від європейських, все таки більшість шоперів, більшість стилістів кажуть, що це не те саме. Якщо там можна придбати сукню чи светрик за 3 євро на знижках, у нас такого в жодному разі не існує. Ну максимум, якщо він був 500, він буде коштувати 400, а можливо ще підвищить ціну і перекреслять цінник. Ну якщо ми будемо говорити о брендах категорії люкс, uh -huh. а в Європі або ж где-то там за границею ви вряд ли знайдете яких таких больших скидок, які проїздять в Києві. Потому что в Киеве а, вы можете найти вещь так. достаточно. И что это свидетельствует? Была велика накрутка у нас в Киеве, и тому знижка велика. Скажем, если говорим о действительно проречиках. Иногда, власть. иногда да. Иногда, иногда, иногда да. А инкулы? Я а, Но сейчас уже магазины а, переходят на другой, как бы ценовой уровень. А, Все-таки стараются не завышать цены намного но тем не менее делают меньшую скидку. Люди, конечно, у нас к этому привыкли, и все ждут, ну когда же будет минус 80, угу, а угу. не происходит сейчас. И, в принципе, с одной стороны, мне кажется, что это правильно, потому что... тому что, естественно, это такая думка, что в Рубниках себе и взагали не плануют, знаете, как он ведразу ту эту цену, камая стоят на речи. Но это же не всегда на самом деле себестоимость э, вещи, которая стоит очень дорого, ну то есть она ну, очень редко когда оправдывает свою стоимость, потому что... Все-таки человек покупает, как я говорил ранее, эмоцию, бренд. А, и, ну, это как такой проходной билет в какое-то общество. Ну, то есть mm -hmm. у нас так думают люди. Mm -hmm. Но да, безусловно, это более качественно. Дима, мы заразумели идею, что одежда у нас, конечно, давно, и особенно у нас сейчас не есть тем, что просто прикрываем тело и зігріваємося от холода. Какие рекомендации все-таки можем дать нашим глядачам, независимо от их віку, от их статков, как одягаться? Можем так по пункту, а порад буквально на конце нашей разговора. Ну, я бы советовал в первую очередь, как отправляться по магазинам, подумать, угу. подумать, что, что, что конкретно нужно, потому что очень часто происходит, когда вы приходите в магазин, вам нравится какая-то кофточка, а потом вы ее не знаете, с чем ее угу. деть. То есть в первую очередь, когда вы выбираете вещь, очень важно... Подумать, куда с чем вы ее оденете, и, да, и куда вы ее оденете. Это правило первое. Все-таки несколько правил было перед этим, чтобы быть еще особистицей, созразумела? Еще какие правила? Еще, конечно же, стоит учитывать а, фактор деятельности. То есть, а, ну, если mm -hmm. вы политик, да, то, ну, наверное, вы можете прийти в магазин и купить какую-то пеструю футболку. Но все же стоит, наверное, отталкиваться от своєї деятельності професіональної mm -hmm. и выдерживать свой стиль э, в этих рамках. Чи буде така порада, що обійти всі магазини, зрозуміти, що тобі потрібно, і потім повернутися? Чи все-таки іти цілеспрямовано і не витрачати час? Якщо річ сподобалася, то купувати її одразу. Ну. Совет исключительно от мене. Понравилось купить її, тому що mm -hmm. вона вам принесет більше радості, ніж ви там потратите кучу времени. Ну і ви все одно будете потім себе терзать, типа а вот мені нравилось там это платье mm -hmm. или эти брюки. Ну, то есть, лучше купить. Mm -hmm. Ще будуть якісь поради? Я знову так намагаюся очікувати щодо знижок, скажімо, наших, чи э, знову таки ми зрозуміли, що знижки не ті самі. Ми поговорили про знижки в класі люкс, а ми не поговорили про знижки в мас маркеті. У маркеті також існують скидки а. И достаточно большие скидки, потому что в конец сезона а, они достигают невероятного количества. Ну, то есть, да, действительно, можно купить за 3 евро себе одежду, какую-то единицу одну. Вот. А ну ждать... Не чекати все таки. Якщо вам треба вдягатися, якщо ви вже мерзнете, звісно, вдягайтеся. Отже, Дмитро Мосейкін допоміг нам професійний шопер і стиліст, допоміг нам трохи зорієнтуватися у системі знижок і пояснив, як економити загалом. Хоча, звісно, наш одяг це річ індивідуальна. Тож заощаджуйте і багатійте. А ще не забувайте надсилати свої пропозиції тем для розмов у студії. Адреса на екрані. А наш ефір триває. Попереду ще чимало цікавого.